Ну вот самое приятное мгновение, когда камин зажигаешь, когда вся эта конструкция бумаги и дерева загорается. Так, закрываем. Открываем. А, у нас открыт, да? Открыт свет воздуха. Ну, еще один плюс. Вот куча вот такой беллетристики рекламной, которая к нам прилетает. Ее потом складываешь, не знаешь, куда девать. Макулатуру складывать и куда-то сносить не всегда получается. Вот, ну и вот таким макаром все это дело пожамкали. Сюда положили, сверху дров накидали. И смотришь, стало и тепло, и чуть-чуть чище на нашей земле. Так, ну и самая приятная, конечно, часть камина — это вот такие колбаски. Ну там индюк или картошка, которая запекается. Вот это вот самое интересное. Сюда вот ее на решеточку ставишь. Я не знаю, слышно или нет. Но сейчас я закрою, чтобы было слышно именно, как это все вкусно шкварчит. Но здесь еще, помимо этого, еще и тепло идет. Сколько у нас здесь? Ну вот, 130 градусов. Здесь вот выходит воздух. Ну вот 70 градусов выходит, да, на решеточках. Ну, тоже 100 градусов выходит. И вот такая мелочь, как камин, а столько дарит нам приятных мгновений. Вот она, стенка нагрелась. И вот эта стенка будет остывать, собственно говоря, до завтрашнего утра. Помимо того, что еще мы получаем удовольствие там от треска дров и от колбасок, которые мы жарим. Но здесь, конечно, вкус этих колбасок несопоставим с теми колбасками, которые готовятся просто-напросто в электродуховке. Вот, потому что натуральное тепло, оно совсем по-другому готовит эти колбаски. Они чуть-чуть зажаренные становятся, но, естественно, несравненно вкусные в сравнении с электродуховкой или с газовой духовкой. Вот, поэтому вот такие радости, которые нам нужны. Потому что мы живем для чего? Мы живем для получения удовольствия. И желательно, чтобы это удовольствие никому из окружающих не мешало. Ну а пепел идет весь на огород. Все. Бумага поджигает дрова. Сейчас пойдет тепло, треск дров. Ну и на финише потом жареные колбаски. Все. Вечер воскресенья удался. И вот что остается в камине после того, когда все дрова сгорели. Полностью, фактически, все абсолютно перегорает, превращается в сплошной пепел. Это все мы собираем в коробочек и на огород. И получается сразу несколько удовольствий. Тепло от дров, звук, треск огня, ну там небольшие плюшки. Там картошку здесь запекаем, индюка жарим, колбаски жарим именно на естественном огне. Ну и понятно, этим всем пользуемся. И даже этот пепел, который улетает на огород, тоже, по крайней мере, что-то мы возвращаем на эту землю. То есть вот эти все дрова. Я в течение, скажем, сезона, вот зимнего, ну, наверное, где-то литров 100 вот такого пепла себе оставляю. Эти 100 литров, они у меня расходятся по всему огороду, там под деревья, там еще куда-то под рассаду, в теплицу и тому подобное. То есть тоже вроде бы хороший плюс. Вот. Чем мы ближе
именно вот к таким, к натуральным методам, ну, я думаю, еще и получаем от этого удовольствие, тем нам лучше, ну, по крайней мере, и природе меньше вредим. Ну вот, самое приятное мгновение, когда камин зажигаешь, когда вся эта конструкция бумаги и дерева загорается. Так, закрываем. Открываем. А, у нас открыт, да? Открыт свет воздуха. Ну, еще один плюс. Вот куча вот таких вот, такой беллетристики рекламной, которая к нам прилетает. Ее потом складываешь, не знаешь, куда девать. Макулатуру складывать и куда-то сносить не всегда получается. Вот, ну и вот таким макаром все это дело пожамкали, сюда положили, сверху дров накидали, и смотришь, стало и тепло, и чуть-чуть чище на нашей земле. Все. Бумага поджигает дрова, сейчас пойдет тепло, треск дров, ну и на финише потом жареные колбаски. Все. Вечер воскресенья удался. И вот что остается в камине после того, когда все дрова сгорели. Полностью, фактически все абсолютно перегорает, превращается в сплошной пепел. Это все мы собираем в коробочек и на огород. И получается сразу несколько удовольствий. Тепло от дров, звук, треск огня, ну там небольшие плюшки. Там картошку здесь запекаем, индюка жарим, колбаски жарим именно на естественном огне. Ну и понятно, этим всем пользуемся. И даже этот пепел, который улетает на огород, тоже, по крайней мере, что-то мы возвращаем на эту землю. То есть вот эти все дрова. Я в течение, скажем, сезона вот зимнего, ну, наверное, где-то литров 100 вот такого пепла себе оставляю. Эти 100 литров, они у меня расходятся по всему огороду, там под деревья, там еще куда-то под рассаду, в теплицу и тому подобное. То есть тоже вроде бы хороший плюс. Вот. Чем мы ближе именно вот к таким, к натуральным методам, ну, я думаю, еще и получаем от этого удовольствие, тем нам лучше, ну, по крайней мере, и природе меньше вредим.